сделать эту встречу в вашей школе. Не часто у нас получается выбираться куда-то за пределы больших залов. Вчера состоялся концерт Максима Закини в Самарской филармонии, и вот сегодня у него свободный день. Но этот свободный день мы проводим не в прогулках, а в общении с жителями города, с учащимися, для того, чтобы обменяться какой-то информацией, обогатить знания не только ваши, но и еще и артисты, которые поедут дальше, у которых останутся свои впечатления. Очень большой секрет, что Максим Закини один из 3 уникальных пианистов, который представляет репертуар для левой руки, который всегда является очень сложным, и только он один записывает диски с произведениями на левой руке. Сегодня он, наверное, нам представит, я думаю, что он, конечно, представит нам свое творчество. Вы сможете задать ваши вопросы, он расскажет нам немного о своем творчестве, о своей жизни пианиста. Вы зададите вопросы, и, может быть, даже кто-то сегодня поиграет и получит комментарий нашего гостя с тем, чтобы построить, может быть, тоже карьеру великого пианиста. Je suis très heureux d'être ici aujourd'hui à Samara. Добрый день всем, я сегодня очень рад быть в Самаре. Voilà, je trouve ça très sympathique, cette rencontre où on va pouvoir échanger, entendre un petit peu des jeunes élèves, et puis moi je vais vous jouer un petit peu de piano, je vais pouvoir répondre aussi à vos questions. И мне очень приятно, что проходит такая встреча, где мы сможем обменяться нашими мнениями, что я смогу вам поиграть, вы можете задать мне вопросы, и потом, может быть, услышим кого-то из вас. Voilà, peut-être je vais commencer par vous jouer quelques morceaux, pas très longs comme ça, pour commencer la rencontre. И, может быть, мы начнем сейчас с того, что я сыграю несколько небольших кусочков из произведений, которые я играю, и таким образом мы начнем нашу встречу. Alors, je vais vous jouer un morceau pour la main gauche et un morceau pour les deux mains. Я вам сыграю кусочек для левой руки и для двух рук. Voilà. Alors, je vais commencer par vous jouer une pièce pour la main gauche, puisque c'est l'une de mes spécialités. Я начну с произведения для левой руки, потому что это то, что является моей специализацией. Alors, c'est un répertoire que j'aime beaucoup parce que je trouve que c'est un répertoire qui est un petit peu magique, qui est comme une illusion. И для меня это особенный репертуар, потому что мне кажется, он несколько магический и очень интересный. Parce que si vous fermez les yeux, eh ben, vous aurez vraiment l'impression que les deux mains jouent. И он также создает такую иллюзию, как будто, если вы закроете глаза, человек играет двумя руками. Parce qu'en fait, avec la main gauche, je fais la mélodie avec le pouce et le deuxième doigt, et je fais l'accompagnement avec les doigts 3, 4, 5. И каким образом я играю? И почему создается такая иллюзия? Потому что первым и вторым пальцем я играю мелодию, а остальное сопровождение я делаю 3 пальцами. Voilà. Alors comme je suis en Russie et que je suis très heureux de l'être, je vais vous interpréter une pièce de Scriabine, voilà, qui a composé pour la main gauche un prélude. И поскольку мы находимся в России, я вам сыграю произведение Скрябина, прелюдию, которая была написана для левой руки.
Donc, comme j'ai fait une pièce d'un compositeur russe, je vais maintenant vous interpréter une pièce d'un compositeur français. Donc, je vais vous interpréter une pièce de Gabriel Fauré. А сейчас я исполню вам произведение для двух рук, и поскольку я сейчас исполняла русского композитора, сейчас будет исполнен французский композитор Габриэль Форе. C'est une pièce très romantique que j'aime beaucoup. Это очень романтичная пьеса, которую я очень люблю. Et je trouve qu'elle ressemble un petit peu à une chanson populaire. И мне кажется, она похожа на народную песню. Parce que les chansons populaires, souvent, sont construites sur une mélodie qui est sur 4 accords en dessous, 4 harmonies, 4 accords. Потому что народные песни очень часто строятся на одной мелодии, которая сопровождается 4 аккордами. Et la pièce que je vais vous jouer garde le même principe, c'est-à-dire que c'est une mélodie qui est posée sur 4 accords qui tournent en rond. И произведение, которое я вам сыграю, оно тоже построено по той же структуре. Это одна мелодия и 4 аккорда, которые постоянно повторяются. Alors, on va écouter un peu de Rachmaninoff. Voilà, on va rester dans la musique russe. Et donc, on va écouter un prélude, voilà, que j'aime beaucoup, qui est très romantique, qui est très beau, comme savent faire les grands compositeurs russes. Сейчас мы будем опять слушать русского композитора, будем слушать Рахманинова, его прелюдию, я ее хорошо знаю, это из романтического репертуара. Et comment tu t'appelles? Как себя зовут? Sacha.
très beau, hein, ce que fait Sacha, c'est vraiment super. Это очень красиво, то, что сыграла Саша, это действительно здорово. Peut-être juste ce qu'on pourrait un tout petit peu améliorer, c'est parce que je trouve que c'est une des choses les plus importantes en musique pour le piano. И то, что мне кажется, что можно улучшить, и то, что является одной из самых важных вещей для игры на фортепиано, c'est d'essayer de faire le plus de contraste possible dans la musique. Et c'est vrai qu'il y a beaucoup d'indications de nuances sur les partitions, et il faut essayer de le faire le plus possible. Это то, что нужно создавать как можно больше контрастов, потому что в партитуре написано большое количество различных указаний, и, соответственно, нужно их соблюдать. Il faut vraiment, quand vous avez marqué une nuance pianissimo et une nuance forte, il faut vraiment qu'il y ait beaucoup de différences. И когда у вас написано пианиссимо и форте, необходимо сделать как можно больше разницу между двумя этими нюансами. C'est ça, je trouve, qui fait l'intérêt pour les pianistes quand on est dans une salle de concert, c'est quand on entend un jeu pianistique qui a beaucoup de couleurs. И интерес слушать пианиста состоит в том, чтобы слышать много разных цветов в его игре. Alors, par exemple, on va reprendre le début, et le début, il y a marqué pianissimo, donc 2 fois la nuance piano, il faut que ce soit très doux, vraiment. И вот вначале здесь указано пианиссимо, и это значит, что это должно быть очень-очень-очень тихо. Okay. Une ambiance un peu mystérieuse, et c'est vrai que voilà, avec une nuance le plus doux possible, c'est encore plus beau. И вот мне кажется, сейчас было лучше, потому что создается при такой игре более такая таинственная, загадочная атмосфера. Et l'autre chose aussi qui est importante, et qu'on va voir avec Sacha, c'est que dans les musiques, comme ça, où il y a beaucoup de notes, c'est important de savoir quelles sont les notes les plus importantes et les notes qui sont moins importantes. Il faut essayer vraiment de faire la différence entre la partie principale avec la mélodie et la partie d'accompagnement. И то, что является очень важным также в игре пианиста, это то, что нужно понимать из партитуры, какие ноты являются главными и которые являются сопровождающими. И те, которые являются главными, их нужно по максимуму выделять. Par exemple, je pense que Sacha, il faut qu'elle fasse en général dans ce morceau plus fort la main droite et vraiment moins fort la main gauche. И поэтому, мне кажется, в том, что играет Саша, нужно сделать как можно более громче правую руку и тише левую руку. Parce que sinon, je trouve que ça fait trop de notes à écouter en même temps et du coup, c'est trop difficile à comprendre pour l'auditeur. И для слушателя это сложнее понять, когда так много нот, которые звучат примерно одинаково. On recommence ici, tu fais plus fort la main droite, comme ça, et très doucement la main gauche. Мы начинаем отсюда, и сильнее мы играем правую руку, и легче левую руку. Super. C'est très... Oui, tu continues. Продолжай. l'architecture de la musique. И мне кажется, это было здорово, потому что сейчас, даже если мы, например, не видим партитуру, то мы легко понимаем мелодию. Et l'autre chose que peut faire plus Sacha aussi, surtout chez Rachmaninoff, qui est un compositeur très romantique, c'est que quand il y a un ralenti de marqué, il faut le faire beaucoup. Il faut avoir l'impression un peu d'exagérer. И вот если говорить о Рахманинове, у него очень часто это встречается,
указано, что нужно замедлить, то нужно это сделать так, чтобы это было как будто чересчур замедленно даже. Il ne faut pas faire les choses à moitié. То есть нельзя делать вещи лишь наполовину. Alors on va reprendre ici, et ici tu fais un gros ralenti. Мы начинаем отсюда, а здесь ты делаешь очень сильное замедление. Oui, super. Le ralenti qu'a fait Sacha était très beau. Et après, on a une mesure qui est piano, et tout de suite, la mesure d'après, c'est forte. И в какой-то момент был такт пиано, а потом форте. Et il faut vraiment qu'on le sente. И нужно, чтобы это можно было почувствовать сразу. Et en fait, en l'espace de juste 3 mesures, on a une mesure très douce, une mesure forte et une mesure très douce. И буквально в 3 тактах есть указание, потому что нужно играть очень тихо, потом очень громко и потом снова очень тихо. Et c'est ça qui est beau, c'est la différence comme ça de couleurs qu'on peut avoir dans les morceaux comme ça. Il faut faire beaucoup de contraste. И то, что является самым красивым вот в таких кусочках, это то, что нужно сделать как можно больше контраста. On continue. Là, les pianissimi. Parce qu'en très peu de temps, il s'est passé beaucoup de choses. Voilà, et c'est ça le rôle de l'interprète, c'est vraiment de faire passer des émotions, des couleurs, des ambiances différentes, et il ne faut pas avoir peur parfois d'exagérer un petit peu pour que l'impact sur le public soit possible, soit présent. И это, в этом состоит роль исполнителя, в том, чтобы передать все цвета и всю атмосферу, ту атмосферу, которая присутствует в произведении, для того, чтобы оказать наибольшее влияние на слушателя. Donc là, les pianistes.
allait se passer quelque chose, que quelque chose se préparait. Вот в этом моменте мы чувствовали, что что-то сейчас готовится, что что-то будет. Voilà, c'est pour ça qu'il faut rester piano très doux pendant très longtemps pour vraiment donner la tension qui va se préparer quelque chose. И поэтому очень долго нужно сохранять пиано для того, чтобы создать вот это напряжение, что сейчас что-то произойдет. Et c'est pour ça que quand on arrive au passage très fort, И поэтому, когда в момент, когда мы подходим к самому форте, il faut vraiment insister dessus parce que ça fait très longtemps qu'on le prépare avant. и здесь нужно настоять на этом форте, потому что слишком долго мы его готовили, и теперь нужно его показать. D'ailleurs, Rachmaninoff, il a mis des accents sur chaque note pour le passage très fort. И Рахманинов, кстати, поставил акценты на всех нотах, которые присутствуют в этом пассаже. Voilà, pour qu'on reste plus longtemps dans ce passage fort, donc il faut étirer la vitesse, il faut étirer le tempo, voilà, pour élargir un petit peu ce passage. И здесь нужно немного растянуть ритм для того, чтобы остаться как можно дольше в этой части. On reprend ici. Le climax du morceau, le moment le plus fort du morceau, où vraiment on élargit le tempo, ça lui donne beaucoup plus de force. И вот то, что мы расширяем вот таким образом, акцентируя каждую ноту, это позволяет расширить темп и остаться как можно дольше в этом моменте и сделать кульминацию. Voilà, parce que dans les morceaux comme ça très romantiques, parfois on doit adapter la vitesse au côté émotionnel. Потому что иногда в романтических произведениях нужно адаптировать скорость игры к эмоциональному аспекту. Il faut qu'elle fasse vraiment 3 étages. Нужно сделать на самом деле 3 этажа. Parce que c'est le retour de la mélodie principale. Потому что это возврат к основной мелодии. Et elle doit vraiment être en numéro 1. И она должна быть номером 1 вот в этом моменте. Après, on a des contre-chants, des petites mélodies en plus qui doivent être en numéro 2. Потом номером 2 идут дополнительные мелодии, которые идут рядом. Et après, on a l'accompagnement au 3e étage. И на 3-м этаже должно находиться сопровождение. Il faut vraiment qu'on sente bien les différents paliers. И необходимо, чтобы чувствовались все 3 этих этажа. Moins fort. Il faut faire attention toujours à bien essayer d'analyser le morceau, comment il est construit. Всегда нужно стараться проанализировать кусочек, из чего он состоит, как он построен.
Voilà, pour savoir ce qui est important et ce qui est un peu moins. Чтобы понять, что является более важным и что является менее важным. Donc, c'est vrai, toujours faire le maximum de contraste de nuances. Итак, мы резюмируем. Необходимо создавать как можно больше контрастов и нюансов. Voilà, quand on fait des ralentis entre les différentes parties du morceau, c'est vrai que c'est important de faire des gros ralentis, des beaux ralentis. Когда мы делаем замедление, необходимо делать их красивыми и делать на них акцент. Voilà, et pas les faire juste un petit peu. И не делать их так вот, чуть-чуть. Voilà. Et après, savoir dans le morceau quelles sont les parties les plus importantes et quelles sont les parties les moins importantes pour ne pas jouer tout au même niveau sonore. И необходимо также понимать структуру, понимать, что является более важным, менее важным, для того, чтобы не было все на одном уровне звука. Mais la demoiselle, elle joue, c'est magnifique, c'est vraiment très très beau parce qu'elle arrive tout de suite à changer ce que je lui demande et c'est très difficile. C'est magnifique comme elle joue vraiment très très bien. И как она играет, мадемуазель, это прекрасно, и мне показалось, что все, что я просила ее исполнить, она все это сделала, и это очень сложно. Вопросы? Я регистрирую. Давайте, ваш вопрос. Сколько лет занимается француз-музыкой? Combien d'années vous pratiquez Ah, alors j'ai commencé à 5 ans. Я начал в 5 лет. Voilà, et donc là j'en ai 39. Сейчас мне 39. Donc voilà, ça fait quand même 34. Уже 34 года. Parce que c'est vrai que c'est bien d'essayer de commencer tôt le piano, c'est un petit peu plus facile après. Да, и, конечно, важно начинать как можно раньше заниматься фортепиано, потому что потом будет проще. Вопрос? Играть. Скажите, пожалуйста, а вот такая левая рука проблема, потому что изначально был левшой, или как-то вот больше, не знаю, что сподвигло именно такое развитие левой руки именно? Qu'est-ce qui vous a poussé à travailler avec le répertoire de la main gauche? Est-ce que vous avez été gaucher dès le départ? En fait, j'ai travaillé le concerto de Ravel pour la main gauche, comme beaucoup de pianistes. Я работал над концертом Равеля для левой руки, как многие пианисты. Et j'ai trouvé que c'était très créatif, très astucieux, parce que les compositeurs arrivaient à faire sonner le piano comme si les deux mains jouaient. И мне показалось, что это очень интересно и очень искусно, потому что с одной рукой можно было создать впечатление, как ты играешь двумя руками. Et j'ai regardé sur internet et j'ai vu qu'il y avait 600 morceaux pour la main gauche. Я посмотрела в интернете и увидела, что для левой руки существует 600 различных пьес. Et qu'il existait très peu d'enregistrements, très peu de disques, et qu'aucun pianiste ne le travaillait vraiment, ne le faisait vraiment de le jouer. И я также посмотрела, что очень мало пианистов, практически ни одного пианиста не было, который бы записывал диски с программой на левой рукой. Alors j'ai commencé à faire les enregistrements avec une maison de disques. Я начала делать записи с одним из лейблов. Et donc c'est la première fois que c'est enregistré, que c'est joué comme ça. Et pour moi c'est merveilleux parce que j'ai vraiment l'impression d'apporter quelque chose de nouveau, de différent. И у меня всегда было желание принести что-то новое и отличное, и вот таким образом я смог это сделать. Tu peux répondre à la question, mais si tu es gaucher ou... Ah oui, et je suis droitier, donc j'ai dû travailler encore plus. Я являюсь правшой, и поэтому мне пришлось работать еще больше. Можно Равеля сегодня послушать, такой фрагмент. Est-ce qu'on pourrait entendre un morceau de Ravel?
Ah oui, c'est pas. Alors je vais vous faire la cadence, la première cadence du concerto pour la main gauche. Первая часть концерта для левой руки, правой. Après là, donc ça c'est une cadence, donc c'est-à-dire c'est le moment où le pianiste est tout seul. Et quand je fais la dernière note, comme ça, là il y a l'orchestre qui rentre et qui reprend le thème principal. Это часть, где пианист играет один, и вот после вот этой ноты уже вступает оркестр. Quand est-ce que vous avez commencé à jouer avec la main gauche seulement? J'ai commencé il y a une dizaine d'années. 10 лет назад. Voilà. Et avec la maison de disques, on fait une anthologie de 10 CD pour ce répertoire. Et donc j'en enregistre à peu près tous les 1 an et demi. Donc on en est déjà au 7e. Et après, donc, il y aura une anthologie, un coffret de ce répertoire qui va sortir dans quelques mois. И вот вместе с домом, в котором я записываю произведения для левой руки, мы начали записывать каждый альбом примерно каждые 1,5 года. И сейчас мы уже 7 дисков написали с различными произведениями для произведений для левой руки. Я вчера была на вашем концерте в филармонии и испытала очень такое глубокое чувство. И хотела бы сейчас сказать вам, насколько это возможно, merci beaucoup. Et la senti des sentiments très profonds, et aujourd'hui elle veut bien vous dire merci beaucoup.
Вчера сказали, что вы занимаетесь со студентами, и у вас есть книги, книжки методические, какие-то пособия, рекомендации, которые вы пишете для своих студентов. И вот сейчас мы увидели некоторые ваши принципы, там и точное прочтение текста, и монтировка, и умение владения временем и так La далее. présentatrice, elle a dit que vous avez aussi des manuels, des méthodes pour les élèves, pour les apprentis qui apprennent à jouer du piano. Et maintenant, on a vu une partie de tout ce que vous faites. Какие, может быть, вы нам сейчас расскажете, буквально, может быть, в 2 словах, какие основные принципы вы используете в работе со своими учениками, и есть ли возможность перевода ваших книг методических на другие языки, в том числе на русский, потому что у нас до сих пор пользуется большим спросом книга Альфреда Карто «В искусстве фортепианной игры», где вот эти методические принципы в свое время были очень рассказаны, очень подробно и интересно рассказаны. Donc, pouvez-vous présenter certains de vos principes de travail avec vos élèves, parce que jusqu'à maintenant, on travaille d'après le manuel. Повторите, пожалуйста, фамилию. Альфред Карто. Alfred Карто. Donc, ils utilisent ce manuel. Et elle aimerait savoir aussi si c'est possible d'avoir des traductions et de savoir où prendre ces livres. Ah, mais non. Alors, moi, j'ai pas fait, c'est pas quand même une méthode, en fait, c'est un ensemble de morceaux que j'ai composés moi-même, et donc qui sont pour les adolescents qui veulent faire des musiques un petit peu différentes de la musique classique, un petit peu plus moderne. Это, наверное, не методика. Я записал какое-то количество кусочков для молодых исполнителей, которые хотят заниматься более современной музыкой. Parce que souvent les adolescents, ils veulent faire des morceaux, plus de musique de film ou des chansons. Потому что очень часто подростки, они хотели бы играть какую-то музыку из фильмов или песни. Et ils regardent sur Internet et ils impriment des partitions qu'ils trouvent sur Internet, mais qui ne sont pas de bonne qualité, qui ne sont pas intéressantes au point de vue pédagogique. И они очень часто заходят в интернет и находят какие-то партитуры из кинофильмов, но они не имеют какой-то педагогической ценности, то есть по ним нельзя преподавать. Et donc moi, en fait, j'ai composé des morceaux qui sont un petit peu comme des chansons, comme des musiques de film, mais qui restent pour un professeur très utile, avec beaucoup de choses à travailler pédagogiquement, très spécifiques dans chaque morceau. И я сочинила такие небольшие кусочки, которые позволяют в рамках урока отработать различные примеры и использовать их в качестве методического материала. Parce que je trouve ce qui est important pour des élèves, c'est d'avoir un morceau qui n'est pas trop long à travailler, parce que souvent c'est difficile quand le morceau il est très long. Donc le but c'était de faire des morceaux qui ne sont pas trop longs et où il y a dans ces 2 pages par exemple, il y a beaucoup de particularités techniques à travailler. И мне кажется, то, что является очень сложным часто, это то, что произведения часто бывают очень длинные, и поэтому у меня это короткие произведения, и они насыщены различными нюансами, которые интересно отрабатывать. Parce que souvent avec les chansons de variété ou les musiques de film, les professeurs se retrouvent avec des morceaux qui sont toujours pareils pendant 2 ou 3 pages, et c'est assez ennuyeux et pas très intéressant à travailler du point de vue pédagogique. Потому что если говорить о современных каких-то произведениях, очень часто бывает так, что это 3 страницы, и там примерно все подобно, и поэтому работать над этим достаточно скучно и педагогически не очень интересно. Alors, ce que je vais faire, je peux vous jouer un des morceaux que j'ai composé, qui est assez court, et après je vous expliquerai, par exemple, en 2 pages, toutes les spécificités techniques qu'on peut trouver. Я могу сыграть вам, например, такой небольшой кусочек, и потом рассказать, что можно найти, какие специальные приемы, которые используются на этих 2 страницах.
que en 2 pages, vous pouvez travailler beaucoup de spécificités techniques. Вот, например, этот кусочек, который написан на 2 страницах, я исходила из того, что за этот момент можно отработать очень много интересных нюансов. Alors, au début, par exemple, c'est pour apprendre à jouer les notes des accords en même temps. Например, в начале это умение играть ноты в аккорде вместе, Voilà, qu'il n'y ait pas de décalage. чтобы не было никаких расхождений. Après, la deuxième partie, le thème, c'est pour apprendre à faire la différence entre la main droite et la main gauche, comme on ne va pas les jouer de la même force. Вторая вещь, которую я хочу научиться, это то, что это правая и левая рука не отличаются, они играют с разной силой. Évidemment, je joue beaucoup plus fort la main droite que la main gauche. И, конечно, я играю правой рукой гораздо сильнее, нежели чем левой. Après, il y a un passage pour travailler la régularité des doubles croches, la régularité des notes. И потом есть также пассаж, где отрабатывается регулярité des notes, que les notes soient bien égales. в которой отрабатывается то, чтобы каждая нота была одинаковой длительности. Et après, le retour du thème, c'est pour travailler la superposition des différentes voix. И потом в конце отрабатывается наложение различных голосов. Voilà, pour faire travailler le dialogue entre la main droite et la main gauche. Для того, чтобы отработать диалог между левой и правой рукой. Voilà. Comme ça, les adolescents ont un morceau, vous avez entendu, qui est très mélodieux, qui est très facile à écouter. И вот таким образом подростки и ребята, обучаясь и изучая этот кусок, который является достаточно мелодичным и приятным, Voilà, qui ressemble à une chanson, à une musique de film. который похож на музыку из фильма, Voilà, assez simple, очень простой, mais en 2 pages qui fait travailler plusieurs spécificités techniques très précises. но за 2 страницы позволяет работать некоторые технические моменты очень точно. Voilà, c'est ça que j'ai Это fait. видеоуроки. Это Ce sont des vidéos. Ce sont des partitions. On les écoute ou... Alors c'est une partition et à la fin de la partition il y a le disque. Это партитура и в конце прилагается диск. En fait ça s'appelle piano crossover et en fait crossover ça veut dire c'est pour faire le pont entre la musique classique et la musique plus moderne. Это называется пиано, ну то есть это как фортепиано кросс-овер, для того, чтобы перейти от классического к современному. Спасибо, спасибо. У вас вопросы? Давайте. Какими искусствами еще занимались? Quels arts vous ont intéressé encore et vous vous êtes occupé de quels arts? Ah oui. Alors après, moi je m'intéresse beaucoup quand même au piano, à la musique, c'est sûr. Après j'aime beaucoup la peinture, le théâtre, le cinéma, mais j'aime beaucoup, mais de manière amateur. Я, конечно, интересуюсь в большей степени музыкой и фортепиано, но также меня интересует живопись, театр, но все-таки я в этом плане любитель. Et même dans la musique, je n'ai appris que le piano, je ne sais pas jouer d'autres instruments. И в плане музыки я обучался игре только на фортепиано, и поэтому я не смогу играть на других инструментах. Parce que je trouve que ça prend déjà beaucoup de temps d'apprendre à jouer du piano quand même, alors je ne sais pas comment c'est possible de réussir à apprendre plusieurs instruments très bien. Потому что у меня уже много времени занимает то, что я играю на фортепиано, и поэтому я не знаю, где найти время еще для того, чтобы заниматься чем-то другим. Вопрос. Это сложно составлять всего у вас 7? Сложно что? Если сложно составлять мелодии разные, почему там дисков всего-то 7? Непонятен мне вопрос, я не знаю, как его перевести. Какие мелодии составляют Сложные мелодии. Он записывает мелодию, то есть это уже существующее произведение. Вопрос, почему дисков только 7? Мало. Я
je veux enregistrer 10 disques. Voilà. Я уже записал 10 дисков. Parce que 10, c'est un chiffre super, qui est très rond et très carré. Tu veux... Oui, c'est prévu 10. Предусмотрено. Нет, есть 7, но он хочет записать 10 дисков. Там же такая круглая цифра. Et parce que j'ai pensé que dans tous les morceaux pour la main gauche, les meilleurs morceaux, ça faisait 10 disques. C'est un peu le best-of. И мне показалось, что вот самые лучшие фрагменты из произведений для левой руки — это вот те фрагменты, которые умещаются в рамках 10 дисков. И это будет самое лучшее. Voilà. Si je faisais 20 disques, il y aurait des morceaux qui seraient moins intéressants. И если бы я записал 20 дисков, наверное, уже среди них попадались бы те, которые были бы не столь интересны. Enfin, j'ai fait les plus beaux morceaux. И поэтому я записал самые красивые фрагменты. Quand vous avez eu le premier concert? J'avais 11 ans. Когда мне было 11 лет. Et j'avais beaucoup le trac. J'avais très peur. И мне было очень страшно. Mais je trouve le trac, plus on fait des concerts, moins on a le trac. Но я считаю, что чем больше мы выступаем, тем меньше боимся. Вопрос? Est-ce que c'est vous, personnellement, qui avez choisi le piano ou c'était les proches qui vous ont... Alors c'est moi parce que quand j'étais petit, j'ai regardé la télévision et j'ai vu quelqu'un qui jouait du piano à la télévision et du coup j'ai demandé à ma mère si je pouvais commencer le piano et elle m'a dit oui et tout de suite j'ai beaucoup aimé et c'est parce que j'ai regardé quelqu'un à la télévision. Donc en fait il faut regarder beaucoup la télévision. И как я начал заниматься фортепиано, я смотрел телевизор и увидел человека, который играл на фортепиано. Я сказал маме, могу ли я тоже пойти заниматься на фортепиано? Она мне сказала, да, конечно. И вывод у меня такой, что надо смотреть телевизор. Parce que ma femme avec mes enfants, elle dit tout le temps, non, ils regardent trop la télévision. Et toujours je lui dis, mais écoute, moi c'est grâce à la télévision que j'ai commencé le piano, donc c'est très bien. Потому что моя жена говорит очень часто моим детям, нельзя смотреть телевизор, а я ей говорю о том, что нужно смотреть, потому что можно вот такие. Так, давайте. Произведение Листа в основном очень виртуозное. Есть ли у Листа что-то для левой руки и исполняете ли вы это, если есть? Les œuvres du compositeur Liszt, ils demandent beaucoup de virtuosité. Est-ce que vous jouez les œuvres du Liszt avec la main gauche? Oui, alors Liszt, il a composé que 2 pièces pour la main gauche. Liszt сочинил только 2 пьесы для левой руки. Voilà, je les joue bien sûr parce que c'est un très beau répertoire pour le piano. И я их, конечно, играю, потому что это тоже входит в одни из лучших произведений в репертуаре для левой руки. Voilà, souvent on dit que Liszt, voilà, il a donné ses lettres de noblesse, ça va, il a donné tout du prestige au répertoire du piano. Очень часто говорят, что Лист, он придал свои, так скажем, достоинства фортепианному репертуару, то есть придал ему особый блеск и значение. Mais il a composé que 2 pièces pour la main gauche. Но для левой руки он сочинил только 2 произведения. Est-ce que vous avez le piano à queue à la maison ou c'est un piano? Ah, j'ai un piano à queue à la maison, mais c'est parce que c'est mon métier. Alors j'ai dû acheter un piano à queue, j'étais un petit peu obligé, mais je suis obligé aussi d'habiter dans une maison pour ne pas déranger les voisins avec mon piano. У меня дома рояль, но, наверное, потому что я в какой-то степени обязан, и это моя работа, и я также живу в отдельном доме для того, чтобы никого не беспокоить своей игрой. Давайте, Саша. Знамените ли вы во Франции? Est-ce que vous êtes connu en France? Ah oui, j'espère, oui. Да, я надеюсь. C'est vrai que ce qui est formidable avec la musique classique, c'est que comme il n'y a pas de paroles, eh ben, on peut faire des concerts dans le monde entier parce que tout le monde entier connaît Mozart, Chopin, Beethoven. Et c'est vrai que ça c'est formidable pour les pianistes de musique classique, voilà, c'est de pouvoir faire des voyages extraordinaires et d'aller jusqu'au bout du monde
pour jouer du piano. И что прекрасно в профессии пианиста, это то, что нет языка, который никто не понимал, это музыка, и поэтому можно, все знают таких композиторов, как Моцарт, Бетховен, и можно ездить по всему миру и играть это, и все это понимают. Давайте, кто не задавал еще вопрос. Вот, да. Я хотела бы задать, вот вы, наверное, знаете, что в нашем городе проводились матчи чемпионата мира. Во-первых, ваше впечатление о Самаре. Поздравить вас, что сборная Франции выиграла чемпионат мира. Vous savez peut-être qu'il y a eu des matchs de football de la Coupe du Monde à Samara, et donc félicitations aussi pour la gloire des Français. Недавно почувствовал Шарль Азнавур, я знаю, вы играете шербургские зонтики, ну, если можно, кусочек сыграть. Je sais que Шарль Азнавур, у него дата какая-то, да? Он умер, вот, на днях. Voilà, et Charles Aznavour, il est mort Мишель Легран. il y a quelques jours, et vous avez joué aussi les parapluies de Cherbourg, donc il est bien entendre, voilà, Les parapluies. У него есть. Ну, так. Alors c'est spécialement pour vous. Hein. Это специально для вас. часах днем, да, par jour, et combien il faut faire de la musique? Alors, moi, je trouve que ça dépend un petit peu de l'âge que l'on a. Я думаю, что это все зависит от возраста человека. Parce que, bon, on va dire que quand on étudie le piano, quand on est jeune, il faut faire beaucoup. Il faut essayer de faire 5 heures, 6 heures, tous
Tous les jours? Oui. Потому что когда ты молодой, нужно работать больше, и я думаю, что надо работать 5-6 часов. Pas quand on a 10 ans, hein, si on veut en faire son métier, et quand on a à peu près 15, 16, 17 ans, 18 ans. Это в возрасте где-то 15, 16, 18 лет, и когда хочешь из этого сделать свою профессию. Voilà, c'est quand on veut devenir pianiste professionnel. Это когда хочешь стать профессиональным пианистом. Et après, en fait, toutes ces années où on travaille beaucoup, ça nous permet de nous construire un répertoire, d'apprendre beaucoup de morceaux. И вот эти годы, они позволяют также составить свой репертуар, многое узнать. Voilà. Qu'après, on va pouvoir rejouer. Parce qu'avec les voyages, je n'ai pas toujours le temps de travailler tous les jours. Чтобы потом использовать этот репертуар уже в путешествиях, потому что с моим расписанием у меня не очень много времени для того, чтобы играть. Et puis aussi, quand on vieillit, on travaille aussi mieux, on travaille plus vite, on a moins besoin de travailler longtemps parce qu'on travaille plus efficacement. И когда становишься взрослее, не нужно столько же работать, потому что работаешь лучше и более эффективно. Voilà. Donc quand je suis chez moi, on va dire que je fais à peu près 4 heures tous les jours, je fais 2 heures le matin et 2 heures l'après-midi. И я, например, когда нахожусь у себя, я работаю 2 часа утром и 2 часа вечером. Voilà. Et maintenant, ça me va parce que je travaille plus vite que quand j'étais étudiant. И этот ритм подходит мне, потому что я осваиваю какие-то вещи быстрее, чем когда я был студентом. Et il y a aussi le fait que, comme on vieillit un peu, il faut faire attention à son corps, aux muscles, aux articulations. И когда стареешь, нужно также, конечно, обращать внимание на работу своего тела, на мускулы, на суставы. Et finalement, si par exemple je pense, si je faisais 7 heures ou 8 heures tous les jours de piano, j'aurais très mal au dos, j'aurais mal aux articulations, ce serait pas bon. И я думаю, что если бы я сейчас работала 7-8 часов, у меня бы болела спина и, наверное, болели суставы. Et il faut faire assez attention parce qu'en fait, le piano, c'est quand même aussi comme un sport. И нужно, конечно, к этому относиться внимательно, потому что фортепиано это немножко как спорт. Voilà. Et c'est pour ça qu'il faut savoir se ménager, pas trop forcer sur le corps. И поэтому нужно стараться как-то сделать так, чтобы сильно себя не заставлять, Voilà. чтобы не напрягать тело. Et par exemple, quand je fais un concert, un récital, je réfléchis à l'enchaînement des morceaux. И, например, когда я выступал один, я размышляла над построением своего выступления. Et je ne vais pas, par exemple, mettre plusieurs morceaux qui demandent beaucoup d'énergie physique à la suite, parce que sinon, je sais, ça va trop me fatiguer. И я знаю, что в таком концерте я не могу поставить друг за другом несколько произведений, которые меня сильно утомят. Et si on veut faire beaucoup de concerts, il faut savoir réfléchir à tout ça pour ne jamais avoir de douleur, jamais avoir mal quelque part sur le corps. И поэтому, когда я планирую несколько концертов, которые будут идти друг за другом, всегда нужно правильно продумывать репертуар для того, чтобы сохранить себя в здоровье. Parce que par exemple, j'ai beaucoup de collègues, d'amis pianistes qui ont déjà qui ont mal au dos, qui ont mal aux reins, qui ont mal aux épaules, et ça c'est vraiment très dur après, ça devient très pénible. Потому что у меня есть друзья, которые уже в этом примерном возрасте страдают болью в спине, в почках, в шее, и, конечно, это надо стараться это избегать. C'est pour ça qu'il faut bien choisir son répertoire, bien choisir ses morceaux et toujours réfléchir que le corps il a ses limites. И поэтому нужно правильно выбирать репертуар и понимать, что у нашего тела есть свои ограничения. У меня такой вопрос. Я хочу спросить у вас, когда вы начали заниматься композицией? Что для вас композиция сейчас? Что вы вкладываете в музыку, когда вы ее создаете? И влияет ли как-то то, что вы сочиняете, на то, как вы исполняете произведения других композиторов? Donc la question c'est quand est-ce que vous avez commencé à composer? Qu'est-ce que vous voulez transmettre aux spectateurs par vos compositions? Et est-ce que la composition s'influence aussi la manière de jouer d'autres compositeurs? Alors, j'ai commencé vers l'âge de 12-13 ans. Я начал сочинять около 12-13 лет. Mais moi je compose plutôt des morceaux qui sont pour des bis de concert.
concert, à la fin du concert. Но это, как правило, произведения, которые предназначены для того момента, когда я выхожу на бис на концерт. Voilà, parce que ce sont des morceaux qui sont plus légers, avec des mélodies romantiques. Потому что это более легкие какие-то произведения и имеют такой романтический оттенок. Voilà, parce que j'aime beaucoup la chanson, les chansons françaises, les musiques de films. Потому что я очень люблю французские песни и также музыку из фильмов. Voilà, comme Charles Aznavour, comme Joe Dassin. Как и Шарль Азнавур или Joe Dassin. Et par contre, c'est intéressant pour l'interprétation des morceaux, parce que quand on compose, on est obligé de réfléchir à une architecture, à une analyse du morceau. И что очень важно, когда мы сочиняем, мы много размышляем об архитектуре произведения, о его композиции. Et du coup, grâce à la composition, ça m'a aidé à comprendre mieux comment les morceaux des autres compositeurs sont construits. И благодаря тому, что я сочинял, мне удалось понять произведения других композиторов, как они построены. Пожалуйста. Hier, Sonia, elle a été au concert et elle a dessiné un credo parce qu'elle a beaucoup aimé le concert. Oh là là, bah c'est formidable. Merci. Здравствуйте. Мне вот очень интересно, ваши дети занимаются музыкой? Alors, mon fils il fait du piano. Мой сын играет на пианино. Et en fait, je me suis aperçu, comme c'est difficile pour un enfant de travailler tous les jours. И я заметила тоже через это, что ребенку очень сложно работать каждый день. Et parce qu'en fait, je trouve que le piano, pour qu'un enfant le travaille tous les jours, eh ben, il faut quand même que ce soit un petit peu comme une passion. Я думаю, что если нужно работать и играть на пианино каждый день, все-таки это должно быть какое-то увлечение. Parce que finalement, peut-être juste aimer bien, peut-être ça ne suffit pas. Потому что просто, чтобы это нравилось, этого будет недостаточно. Et c'est un petit peu, parce que moi j'aime bien jouer au tennis, par exemple, mais si je devais jouer au tennis tous les jours, bah, au bout d'un moment ça m'embêterait quand même. Потому что я, например, люблю играть в теннис, но если бы мне пришлось играть в теннис каждый день, мне бы это надоело. Et je pense que mon fils, par exemple, juste, il aime bien le piano. И мне кажется, что мой сын, ему нравится играть на пианино. Et c'est pas vraiment une passion, alors. Но это не является его страстью и любовью. C'est pour ça que c'est difficile un peu de lui faire son piano tous les jours. И поэтому очень сложно его заставлять играть каждый день. И вот последний давайте вопрос. Я хочу спросить, ваши родители музыканты или нет? Или имели они музыкальное образование? Кто вас учил? Только ваши педагоги в музыкальной школе или какую-то помощь оказывали родители в детстве? Est-ce que vos parents, ils sont des musiciens? Est-ce qu'ils ont appris à jouer aussi du piano? Est-ce que c'est seulement les professeurs qui vous ont appris à jouer? Alors moi, mes parents, ils ne sont pas du tout musiciens et ils ne comprennent pas trop d'ailleurs ce que je fais en fait. Et par contre, ils ont toujours été très gentils pour me payer des cours, tout ça, m'inscrire quand j'étais petit au conservatoire. Но вместе с этим они всегда были добры ко мне в том плане, что они платили за мои занятия и записывали меня на занятия, чтобы я занимался. Et en fait, quand ils viennent m'écouter au concert, le moment qu'ils préfèrent, c'est quand je me lève du piano pour saluer. Et à ce moment-là, toujours ma mère, elle dit toujours « Oh là là, mon fils, qu'est-ce qu'il est sympa, il est beau ». И мои родители, они любят больше всего на концертах те моменты, когда я встаю для того, чтобы кланяться, и в этот момент мама говорит: «Ой, мой сын, как он красивый». Et ça l'intéresse plus le moment où je salue
et où je lui fais un sourire que le moment où je joue. Ее больше интересует тот момент, когда я улыбаюсь и приветствую публику, нежели те моменты, когда я играю на фортепиано. Но тем не менее, родители вот в детстве, когда вы учились музыке, они были довольны, что вы учитесь, и это доставляло им удовольствие? Est-ce que les parents ils étaient contents que vous suivez les cours de piano? Est-ce que ça leur faisait plaisir quand même? Oui, oui, ça leur faisait très plaisir. Ils étaient très contents que je me sois trouvé une passion. Et comme ça, bah, justement, je travaillais beaucoup et ils étaient très contents que je sois concentré sur quelque chose. Да, конечно, моим родителям это доставляло удовольствие, им нравилось, что я нашел вот свое увлечение глубокое, что я на это трачу свое время, и что это позволяло мне на этом концентрировать свое внимание, именно на этом. Parce que je pense que c'est le rêve de tous les parents que leur enfant ait une passion, s'intéresse à quelque chose, quelle qu'elle soit. Потому что я думаю, что это, наверное, мечта каждого родителя, чтобы у их ребенка был какой-то особый интерес к чему-то, который бы их вел в жизнь. Спасибо.